Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Today we are going to talk about grocery shopping in Russian language. So, groceries, a little bit of vocabulary and phrases. So, groceries in Russian are покупки. Давайте напишем. Покупки. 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 Groceries. Покупки. Я иду за покупками. I go grocery shopping. Я иду за покупками. За покупками. За покупками. I go grocery shopping. Я иду за покупками. Or very often you will hear just я иду в магазин. I'm going to the store. Я иду в магазин. Магазин. В магазин. And when you hear something like that, or when you say something like that, that means that you or this person is going to for groceries. Я иду в магазин. I'm going to the store. Хорошо, дальше. What other words we will need? Дорого. Дорого. Дорого is expensive, of course. Дорого. Дорого. Дальше. Дёшево. Пять. Дёшево. Дёшево. And дёшево, of course, is cheap. Дорого, дёшево. Дальше. Скидки. Шесть. Скидки. Так. Давайте лучше напишу еще раз. Скидки. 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 Скидки are discounts. Discounts. Скидки. Discounts. Or another very important word. Another very important word is распродажа. Семь. Распродажа. Распродажа. Распродажа is sale. Sale. So we have скидки, распродажа, discounts, sale. Скидки, распродажа. Тележка. Восемь. Тележка. Тележка. Тележка is a shopping cart. Cart. Shopping cart. Тележка. Тележка. Девять is касса. Касса. Касса is a cashier. Where you pay with your credit card or with cash. Касса. Where you pay for groceries. Самообслуживание. Знаете это слово? Do you know this word? Давайте напишем. Самообслуживание. Самообслуживание. Самообслуживание is self-service. Самообслуживание. Самообслуживание. Попробуйте try to say it. Самообслуживание. Очень хорошо, молодцы. Сутки. What is сутки? Сутки. Сутки. Сутки means 24 hours. 24 hours is сутки. One word in Russian language. Сутки. 24 hours. Сутки. Дальше. Время работы. 12. Время. Время. Время работы. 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 Время работы. What is время работы? Working hours. Working hours. Hours. Время работы. Working hours. Время работы. Время работы. Дальше.
Let's continue. 13 is... Пакет. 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 Пакет is that bag where you put your groceries. Пакет. This is пакет. We call it пакет in Russian language. 14 деньги. It can be paper packet, paper bag, or another kind of bag, but this is пакет, where you put your groceries, this is пакет. Деньги, деньги, money, деньги, money, or карта, карта, карта. And from деньги here, we can learn платить наличными, платить. Наличными, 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 to pay, платить наличными, to pay cash, to pay in cash, or with карта, платить картой, платить картой, картой, to pay with the credit card, платить картой, платить наличными, to pay cash. Платить картой, платить наличными. Дальше. Я бы хотел, or я бы хотела, I would like, and you will say what would you like in the store. When you want for, when you want to buy a piece of cheese or meat, you will say. Я бы хотел, я бы хотел, I would like. Хотел, if you are a man, if you are a woman, хотела. Хотела, and something that you would like. Хотел and хотела. Я бы хотел, я бы хотела. Or, у вас есть, do you have? У вас есть, do you have, and something. У вас есть, I don't know, хлеб. Or у вас есть сахар, sugar, and so on. У вас есть, and what do you have? У вас есть. 18. Дайте мне, пожалуйста. Could you please give me? Дайте. Дайте мне. Ой. Дайте мне, пожалуйста. Пожалуйста. Дайте мне, пожалуйста. Please give me. Дайте мне, пожалуйста, and something that you want them to give you. Дайте мне, пожалуйста. Or, будьте добры. Instead of дайте мне, пожалуйста, you can say будьте добры. Be kind. Будьте. Будьте. Or, when you want to ask something, you can start with будьте добры. Будьте добры. Be kind. Help me. Будьте добры. Будьте добры. 20 is... Я ищу. I'm looking for. Я ищу. Ищу. Я ищу. And what are you looking for? For example, я ищу воду. Я ищу... напитки. I'm looking for drinks. Я ищу брынзу. I don't know, cottage cheese or that salty cheese and so on. Дальше. 21 is заверните, пожалуйста. Pack for me, please. Заверните, пожалуйста. Заверните. Заверните, пожалуйста. Пожалуйста. Заверните, пожалуйста. And continue with, I don't know, 1 kilogram мяса. 1 kilo of meat. Заверните, пожалуйста. Pack it, please. Заверните, пожалуйста. Это как раз то, что я ищу. This is exactly what I'm looking for. Это... Это
как раз, это как раз то, что я ищу. Что я ищу. Ищу. Это как раз то, что я ищу. This is exactly what I'm looking for. Это как раз то, что я ищу. This is exactly what I'm looking for. Это как раз то, что я ищу. Очень хорошо. Пойдем дальше. 23. 23. 23 is... Так. Сколько стоит? And what you want to ask? Сколько? Сколько стоит? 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 How much does it cost? Сколько стоит? For example, этот сыр. How much is this cheese? Сколько стоит этот сыр? Or сколько стоят груши? How much are the pears? Pears, да. Сколько стоят груши? Груши. Груши. How much are the pears? Сколько стоят груши? Взвесьте мне 200 грамм, пожалуйста. Wait for me. Взвесьте means to put on the weight and to wait. Wait, I hope you understand what I'm saying. So, взвесьте. Maybe you will understand from the context. Взвесьте. Взвесьте мне 200 грамм, пожалуйста. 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 Взвесьте мне 200 грамм, пожалуйста. Weight for me 200 grams, please. Взвесьте мне, пожалуйста, 200 грамм. Взвесьте мне 200 грамм, пожалуйста. Of something. Depends what you want to buy. Взвесьте мне 200 грамм, пожалуйста. Please weigh for me 200 grams of something. Взвесьте мне 200 грамм, пожалуйста. Дальше. Что-нибудь еще? You will be asked. Что-нибудь еще? Еще? Something else? Anything else? Что-нибудь еще? Что-нибудь еще? Something else? Что-нибудь еще? Нет, спасибо, это все. The answer can be нет. Спасибо. Спасибо. No, thank you. Нет, спасибо. Это все. Это все. This is all. Это все. Нет, спасибо, это все. No, thank you, this is all. Сколько с меня? How much do I owe you? Сколько? Сколько с меня? How much do I owe you? Сколько с меня? Сколько с меня? How much do I owe you? Во сколько открывается в магазин? Во сколько... Another phrase. Во сколько открывается магазин? Магазин. Магазин. Во сколько открывается магазин? At what time? At what time the store is opening? Во сколько открывается магазин? Or во сколько закрывается магазин? At what time do you close? Во сколько закрывается магазин? Магазин. When is the close time? Магазин. Во сколько закрывается магазин? Хорошо. And the answer can be магазин работает 24 часа.
Магазин работает. 31. Магазин работает. Работает. Магазин работает 24 часа. Магазин работает 24 часа. The store is working 24 hours. Магазин работает 24 часа. 32 is... 24 часа, sorry, в сутки. В сутки. 24 hours. And сутки is 24 hours too. It's the whole cycle. Да. Магазин работает 24 часа в сутки. So, non-stop. This is what it means. Дальше, 17. Супермаркет работает с 7 утра до 10 вечера. Another answer that you can get. 32. Супермаркет работает.